Несмотря на явные достижения медицины за последнее столетие, коклюш, или как его еще называют в народе коклюш, по-прежнему остается одной из наиболее опасных инфекций у детей. В подавляющем большинстве случаев им болеют малыши до 5 лет. Болезнь передается воздушно-капельным путем, а ее главным проявлением является приступообразный кашель, который очень тяжело вылечить. Заболевание достаточно контагиозное. То есть при контакте с ребенком, перенесшим коклюш, либо болеющим коклюшем, вероятность заболевания его составляет 90–100%. Прививки от коклюша начинают делать с 3-месячного возраста вместе с дифтерией и столбняком, используя, как правило, вакцину АКДС. Замечу, что при вакцинации АКДС-кой иммунитет он нестойкий, поэтому приходится 3 раза вакцинировать и потом уже ревакцинировать через год. И уже после 25 лет, раз в 10 лет, мы уже прививаем просто АДС без коклюшного компонента, так как коклюш заболевание специфично для детского возраста. Правды ради следует отметить, что из 3 компонентов этой вакцины коклюшный переносится наиболее тяжело. Поэтому некоторые родители отказываются прививать своих детей. Кроме того, бывают случаи, что ребенок после прививки все равно заболевает коклюшем. Он может заболеть, это в редких случаях, но при этом заболевание протекает легко, в легкой степени и не отмечается тяжелых последствий после перенесения этого заболевания, а также сокращаются сроки заболевания этим коклюшем. Некоторые факторы вызывают у родителей сомнения, делать прививку или нет, но детские врачи всегда придерживаются одного мнения – прививку делать надо, просто подход к ней должен быть грамотный. Ведь если ее не сделать, последствия могут быть серьезные. Осложнения – это эмфиземы легких, это ателектазы легких, это кровоизлияние в головной мозг, это также кровотечение в легких, кровоизлияние в сетчатке глаза. В основном эти наиболее самые грозные осложнения коклюша. Какова специфика коклюша, каким образом можно диагностировать это заболевание, чем лечить и насколько эффективной является прививка от коклюша, кому ее ставить категорически нельзя? Ответы на эти и другие вопросы смотрите в передаче «Будьте здоровы» в четверг в 20:10 и в воскресенье в 20:10.